Если вы когда-то сомневались, сможет ли робот-пылесос с 25 высокоточными датчиками, влажной уборкой и объемным резервуаром с электронным управлением стоить недорого, то запомните эту модель Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Lite. Главная его задача — быстро и точно составить карту вашего помещения, продумать оптимальный маршрут движения и обеспечить чистоту каждого миллиметра на протяжении всего своего существования. При этом такая дикая точность достигается благодаря гироскопу и визуальной навигации одновременно. Сухая и влажная уборка, сила всасывания аж 2200 паскаль, подключение к вашему смартфону, удаленное управление, пресечение препятствий, моющийся фильтр. Ох, все это не только и есть. Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 2 Lite.